Вот такая у нас погода сегодня. Метет по-страшному. А тут вроде тише. Это прудок Исинский. Сюда подъехал. Кто-то тут был, проезжал. Но я не стал лезть. Летом тут купаются, загорают. Маленький такой пляжик. А сейчас зима. Метель. Ветер сильный. Тут прудок не замерз. Хоть на удочку рыбачь, на летнюю, да? Вот тут такая дорога. Как черт знает куда. Куда-то за границу. Но остановка есть.
Это Исинский пруд. Дамба. Мост. Да, погода сегодня ай-яй-яй. Да, вот представляете, лес глухой. Нормально, да? Тайга глухая. Смотрим налево. Офигеть. Мусор, конечно, валят засранцы. Но чтобы тут было видеонаблюдение, что-то я сильно сомневаюсь.
Свежим воздухом подышали, погуляли. Вот чем мне нравится наш район. С этой стороны лес, вот с этой стороны город. Слышно, нет? Даже не знаю. Короче, это площадь танкостроителей. Осенью я тут был. Тогда было тепло. Сегодня 14 градусов. Тоже ничего, нормально. Пурга, ничего не видно.